Добрый вечер. Меня зовут Света Галкина. Я маленький шудра. Я пыль берегов Индии. Хожу по парящим лесам, стерегу зной. К двора подхожу, мне кричат: уходи, выйди. И когда дома нет, то куда это? Домой. А скоро начнутся дожди, и листва вздыблены. Я маленький шудра, и ноги мои грязны. На лодках плывут рыбаки, и в сетях рыбины, и волны взлетают, изорваны и грозны. Я вижу коров, и коровы идут к улицам, лениво жуют и величественно горды. Я глажу их тонкой рукой, и они жмурятся. И солнце выходит ко мне из большой воды. Я была мала и ходила с папой за грибами, и находила даже. Я читала ночью под теплой лампой и боялась, выглянут и накажут. Не умела шить, покупать ботинки и варить пельмени и макароны, но зато тогда, вырезая деньги, вырезая зайчиков из картона, говоря с игрушкой, рисуя кукол и из интереса кусая руку, я весь день сидела над этим делом. Я вообще-то столько всего умела. Я хочу опять, чтобы было так же, книги с полосатыми корешками. Я боюсь, что выдвинут и накажут, что дурак Валера расскажет маме. Не скучать одной, а скучать с другими. Не хочу быть с вами, не буду с вами. Так куда я делась и где мне имя? Потерялась между двумя домами, между Комсомольской и Теплым Станом, как зашла в вагон, так еще не вышла. Из меня вообще ничего не вышло. Я могу петь громко и пить из крана, и ходить босой по железной крыше, не бояться школы и воскресений, уходить оттуда, где стало тесно. Я же филигранно варю пельмени. Почему мне больше не интересно? Да не важно, на чем это сказано, на каком языке, человеческом или совсем другом, на машинном, на птичьем, на варварском диалекте. Может, все мы написаны на языке питон или странным гортанным, придуманным в древней секте. Может, божьи скрижали и были сперва пусты, вот тогда-то и стали нужны ему я и ты, как единственный верный курс, самый грамотный open source, чтобы дружной семьей концентрированный вопрос, совершенное бытие. Это правда, ведь все мы тревожимся об одном и поем об одном, и мы носим огонь и гром, и кричим на своем среднерусском машинном птичьем, чтобы сбыться, расплавиться, влиться в тягучий ум и не маяться в душном накуренном пограничье. Я нашла в себе дело. Я буду сводить словарь, строить мост, рисовать переход, зажигать фонарь. Я уже сплясала себя, объяснять тебе. Я не мать, и не князь, и не солнце в твоей судьбе, просто очень обидно. Мы носим одно внутри, внутри клятые разные словари. И тогда все мгновенно встает на свои места. Жизнь не есть и была проста. Не священная битва, а дружеский поединок. Получается, смысл есть. И вот я догоняю трамвай номер 26. Ты бежишь на автобус и оба без гроша. У тебя точно так же. Истошно шумит в ушах от апреля и кофеина.